Так, теперь сегодня он взял две куклы. Вот, Ариэль. И вот этого Кена. И вертолет Савита. Она тоже Савита. Кстати, я смотрел на сайте детского мира, она стоит 500 с копейками, а на каких-то других сайтах 1000 с чем-то. А мне он до 1000. Вот тут ничего не сможете, если вы даже сотрете вот эти вот базы. Она вот у всего у вас останется. Но если вам кому не надо, до кадра. Ну вот такой вот крутится. Этот крутик поснимал с куклами. Ну вот. Ну вот, у кого есть такой, то ставьте лайки. Всем пока, подписывайтесь. Ждите что-то еще на меня.